Всем привет! Вы на канале Маленькие принцессы, Little Princesses. И сегодня к нам в гости пришла Залина. Привет, Залинка! Привет, мама! Так, что мы сегодня будем с тобой делать? Мы будем делать мороженое. Вот у нас что есть. Вот такие у нас есть пластилин, набор. У нас есть формочки для мороженого. Я бы даже сказала, что это не формочки, а целая фабрика мороженого. Тут есть вот и вафельные стаканчики любых цветов. Давайте рассмотрим. Вафельный стаканчик розового цвета есть, наверное, с добавлением какого-нибудь малинового сиропа. Зеленый вафельный стаканчик, какой-нибудь киви. И что есть? Да, вот формочки. Но это мы потом покажем зрителям. Давай сначала в стаканчике. Желтый вафельный стаканчик, лимонный, наверное. И вот также такие красивые вазочки есть. У нас формочки для мороженого, мороженки. И также у нас тут, вот смотрите, ребята, что только нету. Залина уже весь пластилин открыла, вытащила. А почему меня не подождала, чтобы вместе с ребятами открывали? А? Ну хорошо. А мы, пока Залина тут пластилин открывает, помогает, мы продолжаем знакомиться с нашей мороженой фабрикой. Так, у нас тут также есть формочки. Также вот формочки такие красивые. Тут есть и клубничка, и вафельная, вот этот, как сердечко вафельное, и вишенка, и вот еще форма банана, да, Залиночка, что ты еще тут видишь? Покажи. А, пончик, вот Залина подсказывает. Значит, тут не только фабрика мороженого, тут вообще вот как целая кондитерская. Можно сделать и пончик, и вишенку, я уже сказала, вот вишенка. Вот. И наши посетители, да? Кто у нас посетители? Я и я. А как их зовут? Искорка из мультика «Маленький пони». Искорка и Искорка, две наши близняшки. Ну хорошо, давайте начнем. Залин, давай. Мороженое будешь делать ты. Начинай. Вишню. Давай. Подожди, а вишней мы что будем украшать, если у нас нет мороженого? Давай, наверное, сделаем сейчас сами мороженое, а потом будем украшать. Ой, как красиво получилось. Ну, покажи зрителям. Пока настоящий, покажи вот так чуть пониже. Вот какую вишенку сделала Залина. Очень красивую. Ее мы уберем на украшение. Ну так, Залин, давай, начинай делать мороженое. Залинка, давай, мы с тобой сейчас будем делать мороженое. Какое сначала сделаем? Это у нас какой цвет? Розовый цвет, получается малиновое мороженое. Потом давай выбирай, какой рожок? Желтый, зеленый, розовый? Розовый. Потому что это розовое. Розовое мороженое, розовый рожок. Правильно, все очень красиво было. Сначала... Нет. Давай отсюда будем выдавливать, красивее будет. А, ну это крем будет, а это само мороженое, да? Да. Хорошо. А тогда крем тоже будет розовый, что ли? Да. А может тогда пускай крем будет зеленый? Нет. Розовый хочешь? Да, продаю. Мини-мозик, морозик. Ну давай. То есть у тебя все розовое? Розовый. Ой, подожди, давай я покручу немножко, чтобы красивее получилось. Все, я думаю, уже подожди, давай я аккуратно вытащу, чтобы более аккуратно получилось. Вот. Смотри, как красиво, да? Посмотрите. А подожди, а украшать чем-нибудь будешь? Вишенка своей? Ну, да? Нет. А чем? Давай посмотрим, что там еще есть для украшения. Так, вот клубничку я предлагаю. Малиновое мороженое с клубничкой. Какой овощ его? Малиновое получается. Все. У нас есть малина. Так, зайка, как ты его решила украсить? Вишенкой? Нет. А чем?
Клубничкой можешь? Я какое мороженое? Это малиновое мороженое. Малину. Малинка. Давай поищем малинку. Я вижу малинку. Давай ты поищи. Нет, покажи мультик. Нет, не покажу. Давай, да, вот я подскажу тебе, что она в этом ряду. Вот. Кто уже зрители, наверное, увидели, где она. Так, что это? Вафля. Это что? Вафля, сердечко, в форме сердечка. Это, не знаю, какой-то фрукт. Я знаю. Давай, показывай. Вот. Нет. Разве малина квадратная бывает? Это что? Кубика. Это? Кози. Малинка. Вот она, наша малинка. Нашли мы малинку. Что это такое? Малиновое мороженое. Ты же знаешь это. А ты какая сидишь? А ты меня все А ешь. можно я сделаю? Помогу. Подожди, давай я попробую. Мне тоже интересно. Так, сейчас я туда почищу ее от краев вот это вот ненужных. Как-то вот так вот. Не знаю, это малинка или что, но вроде... Да, малинка, это малинка. Вот эти вот вещи, как у малины. У нас оно прямо этот, Залина, смотри. Что? Как будто все сливается. И мороженое розовое, и рожок розовый, и малинка Ой, розовая. все, А, это на палочке, кто-то некрасиво это сделала. Мы сейчас сделаем красивее. Так, одно мороженое готово. И вот так, Залина, следующее какое? Вот это. Давай покажем, какие цвета у нас остались. Оранжевый, Да. из него можно сделать какое мороженое? Апельсин. Апельсиновое. Чем темно-синий черничный цвет, я подсказку даю, черничный. Какое можно мороженое сделать? Черничное мороженое, умничка. Я бегу. Так, все, теперь будем делать следующее мороженое. Давай, Залинка, какое будем делать? Вот это. Так, давай покажем, какие цвета остались. Давай, я покажу. Так, это какой цвет у нас? Оранжевый. Оранжевый. Из него получится какое мороженое? Апельсин. Апельсиновое. Ой. Розовый тоже немножко осталось, это можно на украшение. Это какой цвет? Черничный цвет. Черничный цвет, какое мороженое? А вот эти. Это какой цвет у нас? Киви. Киви. Это мороженое, можно киви сделать. А цвет какой? Зеленый. Зеленый А цвет. это бал. Зеленый. Желтый цвет, мороженое. Что у нас желтое? И мой бала. Лимон и банан. То есть можно сделать чуть-чуть лимонного мороженого, чуть-чуть бананового. Как какой будет иметь? Какой? Апельсин. Апельсин. Какое эклер? Розовый, малинка. Майка. Какое? Черничка. Яйка. Киви. Киви. И бала. Ты хочешь микс сделать? Да. Ну давай микс, давай, все смешаем. Давай немножко возьмем, давай я тебе помогу. Немножко оранжевого. Давай, держи. Это был маленький. Маленький розового. Немножко черничнее. Темно-синий. Маленький. Еще маленький. Ну слишком маленький был, слишком мало мороженого. Давай чуть побольше черничного. Ты слишком мало взяла. Так, зеленый цвет. Давай смешаем. И желтый цвет. Давай. Нет, слишком мало. Давай я помогу. И желтый цвет. Давай, делай все. Микс. Мы в предыдущей серии делали микс из настоящего мороженого, все смешали туда. А теперь вот мы с Залиной делаем микс из мороженого пластилина. О, смотри, как получается. А нет, это не для мороженого, это для вафельных рожков. Посмотри, клеточка. То есть из этого, если мы будем катать вот этой палочкой, скалкой как бы, да, для мороженого, из этого можно сделать вафельные рожки. У нас готовые вафельные рожки, Да. правильно? А мы можем и сами делать их. Да. Но это не мороженое, это будут вафельные рожки. А я сейчас предлагаю, вот раз ты все смешала, сделать микс мороженое. Давай все-таки сделаем мороженое. Давай, какой вафельный рожок берешь? Зеленый, желтый? Или может креманку возьмешь? Я хочу вахи. Это будет вафли, а мороженое тогда? Я вахи. Так не бывает. Бывает вафля, а в вафельном рожке мороженое бывает. Не, я понял. Так что, Залиночка, вот так вот не получится. Это для вафли. Поэтому, а мы сейчас сделаем мороженое. Поэтому давай выбирай. Вот у тебя осталось. Мама, Что, Залиночка? это тоже авоськи. Итак, Залиночка, давай. Тебе нужен выбор. Подожди. Я Сначала хочу ты сюда
Я хочу Креманку или вафельные рожки? это. Креманку, эту креманку выбери. Ну, давай, не спеши, я тебе помогу. Так, Сейчас шарик. так, шарик. И, а чем ты украл? Подожди. Так, вот у нас получился шарик, да? Смотри, какой разноцветный радужный шарик, микс. Там, ой, что у нас отваливается тут? Так, сейчас поставим на место. Фабрика рушится наша. Так, каким кремом украшаешь? Тоже микс? Да. А может крем какой-нибудь выберем одного цвета? Итак, Залин, какой цвет решила крем делать? Какой выбираем? Розовый. Так, розовый цвет. Давай, поехали, крем. Тоже получается малиновый крем, да? На миксовом мороженое, которое все смешано. Подожди, ты все упало. Подожди, Залин, дай я тебе помогу. Мороженое у нас получается микс. Вот что у нас получилось. На миксовом мороженое тоже малиновый крем. Давай его тоже уберем. На разноцветном таком мороженом крем. Что ты забыла? Вишенка ты его украшаешь? Ну давай, вишенка вот, ой, красиво получается. Опять миксуешь? Нет, 10. Две, ну давай, это тоже микс. Апельсин и яблоко. Давай, смешай. Нет. А, ты не микс, ты два шарика делаешь. Да. Яблочное и апельсиновое. А, ну молодец, тоже можно. Давай. Давай Как помогу я тебе шарики. говорила. Да, как ты говорила, как ты и хотела. Давай я тебе помогу, сделаю шарики. Вот. Ну, здесь такие маленькие эти стаканчики. Надо как-то их... Давай. Теперь вот это. Давай чуть поменьше возьмем. И сделаем шарик апельсинового мороженого. И вот, два шарика. И теперь думай, чем украшаешь. Чем решила украсить? Нет, а может желтеньким, лимоном? Нет. Хлопок какой работа? Ну хорошо. О, О, здесь у нас розовый пластилин остался. Давай, пригодится еще на что-нибудь. Давай. Давай, Залина, украшай. Украшение ты тоже двойное делаешь? Да! Смиксовала, да? Давай я помогу тебе. Все, хватит, уже чересчур будет перебор. Всего? Ой, подожди, дай я помогу тебе его исправить. Нет, я буду. Ты сама? Вот это. Ну, какого? Ну да, в принципе, можно. Подожди. А украсим? Вишенку. Вишенкой? Да. А я предлагаю, вот давай вот это вафельное сердечко сделаем красное. Можно я его сделаю? Можно. Спасибо. Будет красиво. Я потом майку сделаю. Это Так. мармелад. Это Мармеладка? зеленый. Зеленая мармеладка. Вот какая майка. А, очень красиво. Ой, Я так спрячу. Сердечко у нас получилось каким-то синим этим. Так, а где твоя мармеладка? Моту. А, ты его сюда будешь украшать? Не, и укося. Просто, да, мармеладка? Я и буду купать. Ага, вот так. Да, и выйти. И у нас осталась последняя. А почему последняя? А, вот, у нас два еще осталось. Два, желтый рожок и креманка. Нет, из детей. Пластилин. Так, Залина, давай печенька делаешь? Ну давай сделай одну печеньку, и нам нужно закончить сделать два мороженых. Смотри, давай. Вот какой Покажи. Ой, какая интересная. Это знаешь что? Не печенька, а этот кексик, да, какой-нибудь? Не вот печенька. Так, это у нас получился кексик. Давай я его тоже почищу. Так, аккуратненько. Лишнее уберем. Так, вот. Ну, вот так вот, как-то так. Вот такой кексик квадратненький у нас получился. Так, Залина, что ты делаешь? Вафель. Вафельку? Ну, хорошо. Нет, другой стороной надо. Если ты хочешь вафельный стаканчик, дай я тебе помогу. Как-то его нужно вот так вот, другой стороной свернуть. Так, подожди, я тебе помогу немножко. Вот, у нас вафельный стаканчик такого... Вот, посмотри, настоящий вафельный рожок. Я хочу. Зеленого цвета. Я хочу. Я хочу. Не понравилось тебе, как я сделала? Я хочу, ха-ха. Так, сделала, получился? Да. Хорошо, давай теперь его сверни. Что ты делаешь?
Не, резать надо специальным ножом. У нас он где-то потерялся был. Потом в следующий раз, когда мы его найдем, покажем, как ты можешь резать. Так, что ты делаешь? Рожок? Давай я тебе немножко помогу. Не хочешь, чтобы я помогла? И бутерброд. А можно я помогу тебе немножко? И бутерброд. Да. Вот такое. Все готово. Все готово у тебя? Ну хорошо, давай Да, вот. немножко я его подправлю вот так вот. И какое мороженое ты сделала? Апельсин. Апельсиновое. И рожок такой вот Яблоко. яблочный, настоящий. Вот здесь вот хвостик немножко. Но это зато Заринка сама делала. Так, все, убираем. У нас осталось 2 рожка. Ой, не рожка, а 1 рожок и 1 креманка. Так, давай, Зарина, что будем, рожок или креманку? Это. Что? Не, давай это потом уже. Давай сейчас закончим. Какой? Где? Май, где это? Покажи, давай посмотрим. Помощь. Полосочка, вот это? Угая, эту. Тут много разных формочек. Вот здесь есть какие-то полосочки. Это как, наверное, этот... Мама, это может быть типа как бананчик или рогалик. Что-нибудь такое. Не это. ломай. Это здесь. Ну хорошо, сделай это для украшения. Не это мамира. Давай, дави, Залиночка. Давай я тебе чуть-чуть помогу. Сама? Ну давай. Только смотри, не поломай, аккуратно. Так, молодец. И крем какой-то разноцветный. Так, ну все. Какая Залина сильная. Так, давай украшения, что будем? А вот я вижу, там, смотри, звездочка есть. Такие маленькие Интересно. печенье. Маленькое печенье. Не, такие. Что это такое? Ой, пряничный человечек. А где он ты его нашла? Я даже не видела. Давай. Вот тут О, пряничный, смотрите, пряничный человечек. А я его не увидела. я видела. Так, давайте его тоже я почищу. Ой, как-то он так тяжело получается чистить. Так, ну вот, пряничный человечек. Давайте сюда моим и украсим. Не мои. Так, ну все, мы закончили, наверное. Я Да, вот немножко пластилина осталось. Ну давай что-нибудь сделаем из него, какие-нибудь формочки. Что ты делаешь, Залина? Вот еще пластилин я вижу. Что ты делаешь? иду. Так, вот что мы сделали. Вот такое мороженое черничное с таким разноцветным кремом. Так, еще что там у нас упало, Залина, показывай. Вот такое мороженое, которое падает, крем с вафельным сердечком. Мама. Так, оно падает, перевешивает. Вот так вот поставлю. Мама. Вафельный рожок, А который где? мы сами делали А где? с мороженым. О, Вот, креманка получилась мороженое. Это с каким этим сиропом? какие? С кремом, вернее, малиновым. И с вишенкой. Украсили вот вишенкой. Сама Залина сделала. Это. И что? А, вот это тоже мы потом покажем. Подожди, Залиночка, это мы потом покажем зрителям. Сейчас мы покажем вот это мороженое. Оно такое красивое, мне оно так нравится. Оно все розовое, и рожок, и крем, и малинка здесь. Очень мне нравится это мороженое. Так, это падает. Потом, и вот такое какое-то тоже темное получилось. Но самое здесь интересное, вот этот пряничный человечек, украшение. Да. И еще вот мы что Я сделали. покажу. Покажи. Вот это ботик. И это пончик, или как это, бублик, или Не пончик. ботик. Пончик у нас получился. Вот, иди укусил, ботик. А, да? Ну хорошо, Залина говорит пончик. Ты укусил. Украшения, говорит, там она увидела украшения. Да, вот он мелкий. Смотрите, какие узоры мелкие. Да я... Да, это пончик у нас. Да Это кекс. Не, мамила. Мармеладки. Может быть, даже такие мармеладки лимонные. Мармеладка. Еще что-то у нас было, Залина. Что, Залина, быстро уже. А, вот это ты после его подправила. Давай я исправлю, почищу. Давай я помогу тебе. И все. Так, вот такой И вот. мимила. Вот такой мармелад. У нас квадрат. У нас, в общем, 2 мармелада. Желтый, квадратный мармелад, пончик.
А здесь тоже у нас какое-то сердечко ты сделала, испортилось. Сделай еще раз. Вот это маленькое сердечко где было? А давай звездочку. Ой. Не Ладно. дай маленькому себе. Ну давай. Нашла его? Ой, себе. Опомни, Что ты делаешь? маленькому себе. Маленькое сердечко. Я делаю, кстати, Давай побыстрее сделала. И вот спасибо. А, ну давай я его тоже немножко в порядок, нормальный вид ему придам. Вот, тоже такое сердечко получилось. Оно зеленое и немножко с каким-то красноватым отливом. Такое интересное, как желейка. Ну вот что. Не, а вот тут, на серединке. Хорошо, посерединке. Так, желейка, сердечко зеленое с красным, мармелад, пончик и мармелад. И вот такие вот мороженые. Мне больше всего понравилось вот это мороженое. Оно очень А мне красивое, я считаю. Ага, ага, ну все, Залине все понравилось. А из украшений, все, мы поняли, тебе все понравилось. А из украшений мне понравился этот пряничный человечек необычный, да. Ой, я и кушаю. Ага, Залина уже разговаривает. Все, на этом мы заканчиваем. Не забудьте поставить лайк на это видео. Лайк это как пальчик? Пальчик вверх. И подписаться на наш Да, канал. еще я. Давай, говори. А когда будет все? Когда будет еще один день? Что будет, когда будет еще один день? Говори. Не будет. Мы будем. Еще один карате. Да, не канал делать, а когда будет еще один день, мы будем еще новую съемку, еще что-нибудь интересное придумаем для зрителей, да? Ну, а сейчас еще раз повторюсь, ставь нам лайк, пальчик вверх, вот, и подписывайся на наш канал. Поедем. Большой палец вверх, ставь нам. Папа, Не забудьте подписаться на наш канал Little Princesses. Всем пока. Всем пока! Всем пока.